Мы скрип зубов и гамнобит. Мы курим парламент. Мы курим парламент. Парламент. С вами Скрип Зубов. И я бы хотел рассказать про одну очень досадную историю. Выпив немного алкоголя, я пришел дома и нарыгал. Искал я то, что я нарыгал буквально 2 дня. И сегодня я нашел это оказалось под ковром. Ковер постирал, все остальное вытер, я доволен. Я Скрип Зубов. Буду брать интервью, мнение сегодняшнего контингента клуба Cinema о таком направлении, как Drum and Bass. Здравствуйте. Какое ваше мнение по поводу такого стиля, как Drum and Bass? Ашранс. Вообще ваше мнение по поводу такого направления, как Drum and Bass? А что вы можете сказать по поводу драмчика? Драмчик. Драмчик, да, мне нравится драмчик. Вот. Драмчик рулит, да? Рулит. Драмчик рулит. Драмчик это хуйня на самом деле. Большая, потому что очень быстро, да, есть такой. Ну мы прикольно дома, но все равно рулит. Парламент. Привет, Хардаком.ua, с вами. И с нами никто иной, как The Mighty Man, My Man, трансформер. Он сейчас расскажет, как совмещает рейв и преподавательскую работу в универе Шевченко. Не поверите, я сегодня вел 3 семинара на 2-м курсе. Нетрезвый, пришел на 2-й курс вести семинары, и меня разбудили в конце. Да. Что вы можете сказать по поводу такого направления, как драмчик? Драмчики. Драмчиков сейчас на вечеринках драм-н-бейсовых 90%. Они реально ни хера не шарят. У них в голове одна панацея. Они, знают, курят валью. Еще, короче, они недавно узнали, что есть еще Пикей, что есть сект еще. Вау, это сенсация! Парламент! Парламент!